такая любовь в глазах, как чистого неба синь. И только страсть и страх для них были хуже пустынь. Такую любовь не найти в бескрайнем море имен. Быть может, сошлись пути, и в небе малиновый звон. И я буду писать, ты читай мои неземные стихи, и льдинкой на сердце растай, во сне забывая грехи. С надеждой твой усталый взор, как дождь с небес на землю льется, лицо страдает мне в укор, душа божественно смеется. Сегодня я прочитал для вас мое старое стихотворение, написанное в 2008 году, которое называется «Такая любовь в глазах». Благодарю вас за внимание к моему творчеству.